тобой на улице глубокий, это бич от улицы вот, Чуть-чуть спускаешься, упираешься. Кафе, к... кафе кондитерская проверка называется. Сьогодні за рекомендацією зайшли в кафе Фраєрка. замовили тортик. Чай з бергамотом. Кажуть, що тут дуже смачна кондитерка. Спробуй. О, наші тортики. Тістечко суфле і фреєр. Угу. Тут горішки, бачиш, який шоколадний крем. Зараз будеш пробувати свій тортик. В мене таке гарненьке, бачиш. снимай трубу. Вот ну, тут батюшки. Тут сверху суфле получается, а внутри? Внутри тоже суфле. Нежная, с клубничным вкусом. Очень необычная. И внизу чуть-чуть бисквитика темненького. Еще рисовые хавики. Ну, очень свежая, очень нежная очень вкусненькая. Такая радость для гурмана, который очень любит сладкое. Вообще очень опасно сюда заходить, тут можно... Жопу наесть, да? Ну да, можно потом как винни -пух, просто не вылезти. Кто-то очень много ест. Может, налим чек? тут такая уютная. Очень романтическая. Все сейчас очень. Очень-очень. Ну, они разрешили, позволили мне поучаствовать в снятии пробы. Пока мы чаек Пока он завариваться будет. Нет, ничего, завариваться будет нечему. Итак, мы ну снимаем пробу. Чайничек из кадра убери, пожалуйста. Он загораживает очень красивый тортик. Отлично. Сейчас. Так, барабанная дробь. Ну ка мистер сладкоежка? Вкус раскрывается, да? Классно, мне очень нравится. На Паравершина, да, можно сказать? Не знаю, как описать то, что оно вкусно? Просто надо тупо прийти и попробовать. Грубо нафиг. Давай есть. Обмен опытом у нас идет. Ну как? Тебе мое фруктовое желе. Мне нравится. Тема, да? Действительно, ничего лишнего не скажешь. Очень вкусный крем. Надо будет дома поэкспериментировать, как там. Может, получится повторить. Не сомневаюсь, конечно, у них свои секреты. Mm. <музык> mm. <музык> mm. <музык> e, можно рассчитаться карточкой. Ну, no, на пятерочку с плюсом. Вполне, чтобы себя побаловать сладеньким. Дорогие друзья, подписывайтесь, будь на наш канал, ставьте свои лайки, пишите свои позитивные комментарии, подорожуйте по Львову разом с каналом Львов на Ютубе.